народные инструменты давайте отложим на потом. А говорил, что романтик. Ну вот, некоторые интересуются, а где там пропал наш Шаублин. Я говорю, что он не пропал, он отдыхает. Вот он стоит, хранится, сдан на временное хранение. Пленочкой. Он маленько запылился. Ну, это мы уже все показывали. Ничего тут не поменялось. И вот пока я жду детали на шлифовку, будем продолжать собирать. Появилась минутка времени, чтобы заняться Шаублином. Сейчас уберем колонну и поделаем маленькую электрику. Купил провод, вилочку поставим. И будем даже подключать. Оригинальный швейцарский переключатель, конечно, найти нереально. На станке он уже был заменен на советский. Но и советский такой на два положения, трехфазный, с возможностью переключения найти не удалось. Поэтому восстановил старый. Там износились контактные пары. Вот этот механизм фиксации. В общем, из двух собрал один. Ручка тоже не оригинальная, но я решил ее оставить как память о мастере, который ее изготовил. Но только заникелировали ее. Вот такие будем ставить переключатели, вот трехфазный. Только он подходит к вот этой вот ручке. Как кастомной, как ее назвать-то? Думаешь, это кастомная все-таки? Это самодельная, конечно. Ага. Они там родные-то совсем другие. Хотя она сделана, вот, чтобы подходила к русскому выключателю. Тут же советский стоял уже. Вот. Швейцарский не выдержал, видать, работы. Да, а китайский что-то я пока не стал заказывать. Потому что он, во-первых, может не подойти. Вот, а пока попробуем вот этот вот воткнуть. Они маленькие, по габариту входят. Ну, вот такого же типа, но это трехфазный, допустим, для включения СОЖ. Там. Тут возможность реверса, это для реверса. Вот, напечатал, ну, заказал такие таблички. Если честно, я не нашел, как было в оригинале, но что-то подобное вот по фотографиям, которые я нашел, сделал вот такие таблички. Вот это вот вперед-назад, ну, левое-правое вращение, а вот это для СОЖ. Вот здесь надо сделать такие алюминиевые пластинки. Так и вот так. Ну, это уже бэушное, видишь, они этим уже узор нанесен. Потом вот эти ставятся. Ну и тут это ручки уже. Вот, это будет близко к оригиналу. Вот здесь вот, покажи. Вот видишь, это ввод электрического кабеля, да? И я перепробовал, наверное, десяток всяких вот так называемых сальников, да, для провода. Ну, видишь, как он по диаметру подходит. А резьбы не выставить? Да, резьбы мало, потому что толстая стенка-то. Вот, я думаю, если проточить, да. Блин, ну проточить, в принципе, вариант. Что тебе, много резьбы-то и не надо. Что там под пленкой? Сколько год он солнца не видел этот станок? Никто тут ничего не доделал. Ремень надо более низкопрофильный. Андрей задевает на нише передач. Ого. И смотри, там за выемкой. Но кто-то уже пропиливал, но ничего недостаточно. Очень странно. Но я вас позвал не за этим. Ага. Масленки. Бьюти. Тут-то мы поспешили и сделали не тру. А народ просит, чтобы все было по фэншую. Это же реставрация. И хотя в двигателе уже установлены закрытые подшипники, но вернули вот эти родные масленки.
Наши друзья из Америки как-то раз подсказали один способ декоративной обработки поверхности. По-английски он называется Geneva Stripes или Geneva Pattern, а по-нашему Женевские полосы или Женевские волны. Его можно встретить в дорогих швейцарских часах. Вот решил попробовать нанести его на передние панели. В принципе, технология простая, он делается просто шлифовальным диском или наждачной бумагой, но обычно он выполняется на стали, а на алюминии сделать это немного труднее, потому что он очень мягкий и наволакивается, наклепывается. Поэтому пришлось долго экспериментировать, пробовал разные способы: резиноабразивный диск, вулканитовый, просто круглую шкурку, приклеенную к стержню. Но самый лучший результат оказалось дает вот этот лепестковый круг. И то нужно подбирать силу прижима, скорость вращения круга, так что результат неустойчивый, немного не всегда получается. Так что, если кто знает, как сделать правильно, то напишите, пожалуйста, в комментариях. Вот я решил остановиться, не доводить до совершенства этот процесс. Ну, так, в качестве эксперимента попробовал. В принципе, эффект довольно интересный. Вот так выглядит результат. В какой-то момент вот шкурка на лепестковом кругу перестает шлифовать и выбивает вот такой микрорельеф. Но даже так выглядит неплохо. Ну это СОЖ. СОЖ у нас нету, я просто поставил выключатель, он никуда не подключен. А это запуск двигателя, правое вращение, левое вращение. Исторический момент. Первый запуск. Смотри, как тихо. Да, мягко. Я вообще удивился, думал, На сколько оборотов? загрохочет. А он низкооборотистый, по-моему. Ну поэтому и мягко. А еще и швейцарский. Ой, да ладно. Там все медное, там алюминия даже нет. Выбег у него ничего, хороший. Больше, чем у тебя у этого шлифовального. Ну сколько крутится. Ну это ремень фиговый. А в другую сторону? Ремень не очень качественный. Может он из-за того и затирает. Он, профиль слишком высокий. Давай в обратно. Четко. Четко. Вообще тихо разговаривать можно. Ну вот так подсобрали маленько станочек. Приложили руки наконец-то к шоу, блин. Но То совсем он бедолага тут присох. Пока ждали запчасти, пришли на шлифовку, займемся опять шлифовкой. А сейчас поставили колонну, выключатели сделали. Тут электрики как таковой нету, просто с розетки идет провод на выключатель и сразу на двигатель. То есть ни защиты, никаких автоматов, ничего нет. Крышки поставили. Вот сейчас закроем. Сейчас так закроем. И включим еще. Посмотрим, сколько уменьшится шумность. О, вообще, блин, шепчет. Тише, чем стиральная машина работает. Да, отлично вообще. И выбег-то. Но ремень не очень хороший, не очень качественный. Ремень еще надо поменять. Вот так вообще. Это вот ремень, там он неровный, шорткий. Офигеть, даже захотелось поработать на нем со страшной силой.
Ну вот так, ребят, эпопея продолжается. А на этом пока все. Всем пока.